Здравствуйте, наши уважаемые подписчики! Сегодня у нас обзор очередного нашего большого вездехода. Вездеход на шинах Тром 16. Такие самые оптимальные шины, такая самая классная машинка в нашем семействе. Машина, наверное, как и мой предыдущий обзор, сделана тоже по желанию заказчика. То есть много чего в ней добавлено, много чего добавлено своего. Ну, в общем, давайте посмотрим, что мы увидим. В основе лежит мотор Toyota, 109 лошадиных сил. Работает в паре с четырехступенчатым автоматом. Автомат идет с занижением, то есть он более тяговой. Стоит крепкая раздатка японская. Крепкие мосты Nissan 233 мост, оба задних. На подвеске машина. На рессорах, с амортизаторами, все как положено. Дисковые тормоза в круг. Обязательно дисковые тормоза на этих колесах работают лучше. Барабаны работают хуже. Машинка с небольшими изменениями. То есть тут, как кенгурин у нас идет всегда, как правило, теперь. Багажники обе. Стоит дополнительное освещение на багажнике по бокам. Отдельно клавишами включается, выключается. То есть это для того, чтобы создать подсветку по кругу машины. То есть впереди для подсветки есть дневной ходовой огонь. Тоже включается отдельно, независимо от зажигания. Ближний свет, дальний свет, повороты. Машина уже стоит на учете, она с госномером. Вот. Дополнительно установлены канистры по 20 литров. То есть вместо штатного родного крепежа, который идет с этими канистрами обычно, сделали маленько по-другому. Сделали вот такие карманы сеточкой. То есть канистры туда влаживаем. Плюс у нас остается еще немного места. Можно там веревку, еще что-то дополнительно туда положить. То есть это дополнительный багажник. Крылья, как всегда, мы стали делать. Теперь у нас идут железные. То есть по ним можно ходить, можно что-то тяжелое ложить. По просьбе заказчика сделали расширитель арок пластиковый, таким с хорошим выносом. Переделали выхлопную систему. То есть тут сделали мы так по-модному, с тюнингом. Вверху вывели, как на американских грузовиках. То есть так необычно смотрится. Делали выхлопы назад на предыдущей машине и тут сделали вверх. По желанию заказчика. То есть тут все аккуратненько сделали. Тут такой экранчик идет на всякий случай. Гофра у нас, кстати, обратите внимание, уже такая все лучше и лучше становится. То есть она уже такая не скомканная, как была на первых машинах, а уже такой вид уже более ровный. Рулевое управление, как и на всех наших машинах, с двумя гидроцилиндрами. Машина лучше рулится, более устойчивая, плюс секции наклонены, то есть соблюден кастер. То есть машина на скорости самовыравнивается. Сзади, как всегда, стоит полный электропакет, то есть фонари, повороты, стопы, габариты, все это присутствует. Катафотики стоят, ручки, чтобы удобно держаться. Горловину вывели получше, чтобы лучше заправляться было. Госномер, фонарь заднего хода, камера стоит. Камера, кстати, очень хорошая, удобная вещь в данной машине. Машина большая, по камере очень удобно ориентироваться. Стоит дополнительный бачок, это под фены, их здесь в этой машине 2 штуки. То есть подготовка по теплу здесь по максимуму. Здесь стоит мощная передняя печка, задняя печка тосольная, фен передний стоит, фен стоит задний, еще стоит дополнительный подогрев двигателя автономный. То есть чтобы в мороз мотор не мучить, его можно автономно поднагреть и завести. То есть машина здесь нафарширована как надо. Давайте посмотрим, что у нас впереди. Как и в предыдущей машине, у нас появилась новая фишка. Это замки врезные. В этой машине также все это реализовано. Есть замочек. То есть мы можем спокойненько машинку нашу закрывать. Если вдруг там что-то где-то кого-то. То есть закрывается. Сначала у нас получается стекло и блокируется механизм открытия двери передней. То есть ключик вставляем. Бак. Он тут сам прям так и просится: откройте меня. Все, и у нас начинает все дальше работать. Все открывается, все закрывается. Удобно, можно изнутри, можно снаружи закрыться. То же самое у нас по задней части вездехода. Также врезанные замочки. Можно также закрыться. Хлоп. Все, вложение открывается. Ручка блокируется.
Быстренько, буквально доли секунды. Можно закрыться изнутри, так же самое. 2 комплекта ключей. Спереди стоит мощная лебедка, хорошая, фирменная, ровно. Максимально тяговое усилие, которое идет для квадроциклов. То есть самый мне оптимальный вариант. То есть это не какая-то супер здоровая лебедка, супер мощная. Она не всегда бывает нужна. Как правило, иногда вездеходу нужен небольшой такой толчок, чуть-чуть ему помочь, и он дальше выходит сам. Также она у нас съемная, то есть ее можно поставить вперед, можно перенести назад. Также все подключается при помощи таких же разъемчиков. Балочка стоит светодиодная. Но она стоит у нас не как обычно там сверху над кенгурином, а стоит под кенгурином. То есть специально мы кенгурин сделали выше для защиты ее. Вот таким макаром она у нас стоит. То есть что у нас внутри? А внутри у нас, друзья, такой шикарный салончик одноцветный. От самого потолка до самого пола. Красивенько, аккуратненько. Приклеена обшивочка. Эво-коврики. Тема понравилась народу. Вот. Также я рассказывал про систему зарядки 2 аккумуляторов. Здесь этот принцип тоже соблюден. То есть выключатель на первый аккумулятор, выключатель массы на второй аккумулятор. Ну, вот если присмотреться, мы тут еще увидим 2 вакуумных усилителя. То есть эта машина у нас с рычагами. То есть торможение возможно каждым бортом отдельно. Переделали рулевую колоночку, она теперь более узенькая, более аккуратная. Рычаг селектора сделали покомпактнее, чтобы ничего тут так сильно не торчало. Педаль газа изменили, то есть педаль уже такая поинтересней сделана. Добавили такие вот кармашики газели. Ну, естественно, мы тканью их обтянули, чтобы все красивенько, аккуратненько было. Ну, а с этой стороны стоит уже такой достаточно большой багажничек. Там можно воду положить, там какие-то напитки согревательные. Вот. Давайте посмотрим, что у нас внутри. Купили, подогнали вот такой чехол. Ну, постарались сделать его под цвет салона, то есть такими вот ромбичками, тут с боковыми поддержками. Кресло само, оно кожаное идет, удобное кресло с регулировками, все как положено. Вот. Сзади у нас тут такое вот шикарное место для двоих. То есть можно спокойненько сесть вдвоем, ножки вытянуть, ничему не мешает. Как видите, я сейчас сам сижу на арках, то есть в принципе... Ну, я высокий человек, но, в принципе, сидеть можно. Правда, можно головой во что-нибудь упереться. Вот. Сделали сеточки. Эта тема у нас с прошлой машинки. То есть, также мы сделали сеточки. И сеточка, притом, идет двойная. То есть, вот одна ниша сетки и вот вторая. То есть, можно, допустим, там какую-то бумагу положить на этот край, тут уже что-нибудь другое положить. То есть, двойные сеточки. Плюс сеточку еще добавили сюда. Вот сюда можно что-то положить. Крючки для одежды. 6 штук в передней секции и 4 штуки в задней секции. Вот. Как видите, здесь стоят розеточки на 220 вольт. 2 в передней секции, 2 в задней секции. Вот здесь вот стоит мощный преобразователь 12 на 220. Вот он у нас, такая большая бандурочка. Кнопочка, включили. Все, 220 у нас пошло. Преобразователь идет на 2 киловатта, но я думаю, если он киловатт 900 будет держать в номинале, то в принципе будет отлично. Ну, плафончики, это тема на всех машинах, ручки дополнительно добавили. Ну, пардон за вот это вот, просмотрели, не отмыли. Здесь мат сделан по подобию, как на прошлой машинке, то есть он идет с таким вот визуальным продолжением, как будто это продолжение мата. Это некий такой создает здесь кармашек, чтобы ничего не вылетало, допустим, телефон, ключи положили. И дополнительно дает то, что у меня он работает как подлокотник. То есть я еду, могу спокойненько ручку упереть, и у меня тут сразу же рычажки стоят. Руль идет с регулировочкой, то есть можно под себя настроить, как нам надо. Сидим вольготно, хорошо, кресло под себя настроили, тут же рычаги, вот, тут же вот педалька газика, тут же у нас селектор. То есть, ну, потихоньку стремимся к совершенству. Здесь стоит камера заднего вида, то есть монитор на заднюю камеру выведен. То есть я его специально поставил повыше. Дело в том, что когда мы вот закрываем стекло, у нас как бы немножко вот это вот безобразие русский моторчик под себя прячет. Он здесь обзор абсолютно не мешает.
То есть все. Здесь у нас вот окна. Окна открываются внутрь, как и на всех машинах. То есть все подогнано так, что он не мешает обзору. Также на крючках. Спокойненько едем. Большое просторное окно. Для тех, кто любит фотографировать природу, там, не знаю, покурить, еще что-то поделать. Кондиционер. По электрике стоят классические наши два скворечника. То есть один у нас показывает чисто указательную функцию, то есть спидометр, температура воды и топливо. 4 контрольных лампы, повороты левый, правый, давление масла и генератор. Ну а здесь уже немножко чуть побольше. То есть зажигание включили, показывает заряд аккумулятора. Это у нас включение раздатки. Но сейчас солнце светит, не видно подсветку. То есть 2 ВД, 4 ВД здесь включается при помощи вот этих кнопок. А 4 ВД повышенное, 4 ВД пониженное включается при помощи рычага. Рычажок у меня находится под сиденьем. Дополнительные клавиши. Это клавиша у нас отключение 4-й передачи. В 0 поставили, 4-я не работает. Передачи затягиваются. Соответственно, смещается диапазон переключения. Но в каком-то плане это плюс. Стоят кнопочки. То есть получается, это у нас включает правый борт. Фара светит на багажнике. Это включает левый борт. Это клавиша направления потока передней печки. То есть мы можем сделать так, что будет печка дуть у нас из салона, вытягивать воздух из салона. Можем сделать так, что она будет у нас работать в другую противоположную сторону. То есть будет наоборот дуть в салон. Это режим печки. Кнопочки вот эти, как всегда, на всех машинах расположение одинаковое. То есть ближний свет, дальний свет, люстра, дневной ходовой огонь, задний ход и дворник. Здесь зарядка аккумулятора показывает. USB для подзарядки телефона. Прикуриватель классический на 12 вольт. Вот, ну, в принципе, как бы основное все. Вот. Давайте еще вам покажу. Здесь есть в передней секции еще дополнительно организованы спальные места. То есть в лане собирается все спальное место. То есть сделано как на предыдущей машине. Все так же однотипно. То есть что нам нужно сделать? Ну, во-первых, нам надо сиденье угнать вперед, чтобы оно нам не мешало. Спиночку немножко вперед наклоняем. Спинка, которая для задних пассажиров, она здесь у нас такими засовчиками. Засовчики убираем. Вытаскиваем. Так, все достаточно плотно сделано. Вот. Мат здесь у нас на липучках. Вкладываем. Так, вот она у нас часть готова. Потом берем переднюю спинку и просто ее вкладываем. Получается такое вот спальное место. Но одному человеку свободно, два уже достаточно плотненько. Вот. Еще для ночевки здесь стоит еще фен, про который я говорил, передний. То есть он не просто стоит как-то там брошенный, под него сделан специальный корпус, все обтянуто. То есть ногами там мы его уже не сломаем. Давайте посмотрим, что у нас в задней секции вездехода. Попадаем вовнутрь. Вот, друзья, у нас в этой машине добавилась еще одна функция. Это вот такая вот подножечка, как и спереди. Дело в том, что машина высокая, иногда бывает не всегда она удобно стоит, тяжело дотянуться. Поэтому сделали еще одну дополнительную подножечку. Она складывается параллельно задней дверки. То есть открыли и спокойненько в него заходим. Здесь же у нас ручки стоят. То есть спокойненько раз, чук, и заходим сюда. Здесь нас встречает уже знакомое решение по задним матам. То есть фанера, все, что тут есть для комплект для сланей, для спальных мест, он у нас трансформируется, превращается в такой вот задний диванчик для двоих. То есть складываем, раскладываем, сюда вставляется спинка. Все как бы, и мы можем спокойненько ехать, либо кушать, ужинать, что-то делать. То есть это у нас получается такой полноценный задний диванчик. Вот. А возможности этого диванчика. То есть мы можем, во-первых, уже я говорил, допустим, если мы где-то остановились, нам хочется покушать, мы можем вытащить одну из
фанерок. Так. Раз. И делаем с него столик. То есть сложили. У нас получился вполне такой милый, уютный столик. То есть вдвоем мы можем здесь спокойненько разложиться, покушать. Здесь у нас от спинки до прохода переднюю секцию есть сеточка. Сюда можно сложить сумки с продуктами, что-то достать. То есть такой небольшой багажничек. Можно все разложить и спокойненько с удовольствием здесь пообедать. Вот это одна из функций. Дальше. К примеру, мы можем организовать спальные места не классическим нашим способом, а, допустим, вот было предыдущее видео, рассказывал, что если там немножко энергетический напиток, либо мы устали, ночью едем, чтобы мы захотели прилечь, и чтобы нам тут по салону не болтаться с этого края на этот край, можно сделать такими вот бортами. То есть эти же самые фанерки у нас спокойненько сюда влаживаются, упирается. Здесь специально прикрутили алюминиевые уголки. Одна, вторая, хлоп, добавляем сюда маты. Ну, во-первых, что у нас получилось изначально? Изначально у нас получился такой диванчик небольшой, на котором можно спокойно лечь, вытянуть ножки. То есть, оп. Машинка это для семейного отдыха, для каких-то путешествий, вылазок. То есть здесь будет ездить семья. Я думаю, они это решение оценят. То есть мы сели, ноги вытянули, сидим хорошо, в спинку облокотились. У нас тут борта такие чуть повыше, чем общая площадочка. Удобно, хорошо. Если нам нужно лечь вот именно в этой нише, тогда мы убираем уже вот эту вот фанерку, ложим вот этот мат, и у нас получается полноценное такое лежачее место. А если нужно вообще, чтобы прям целиком все заложилось, тогда начинаем собирать салон для сна, скажем так. То есть что мы делаем? Сначала мы убираем все эти маты, убираем фанерку. Так, ну здесь у нас лежит остатки от комплекта сидений. Туда его уберем пока. Трансформируем его в спальные места. Здесь на краях слания сделаны специальные ушки, то есть они не дают фанере уехать вперед. Вставляем еще один кусочек фанеры, я его чуть позже вставлю. Вставляем сюда маты. Так. Так. Вставляем оставшийся кусочек фанерки. Вот. И у нас получается такое вот шикарное место. Спальное место задней секции. То есть вся ниша у нас полностью превратилась в один большой спальник. Два человека вообще прекрасно здесь лягут. Хоть вдоль, хоть поперек. Трое уже так, ну, нормальненько. Все равно не тесно. Ну, четвером. Ну, смотря какой комплекции. Полностью у нас вот такой вот получается полигон. И перед, и зад. Плюс мы сделали еще дополнительно вот такие вот сеточки вдоль всего борта. То есть можно свою одежду сюда какую-то складывать. Там какие-то всякие штучки бытовые, то, что нам нужно. Здесь вот еще одна есть сеточка. Здесь же у нас крючочки для одежды. То есть можно сюда и одежду повешать. Ну, более-менее, как бы машина уже становится похожей на машину. Теперь давайте я все это сложу обратно. Покажу еще, какие мелочи у нас тут появились. Процесс слаживания идет как и разлаживание в обратном порядке.
Друзья, еще забыл. У нас были комментарии, покажите, пожалуйста, как устроена электрика, как устроен мотор, моторное пространство. То есть, во-первых, капот. То есть, вот это и есть капот двигателя. Он состоит из двух секций, то есть, каждая секция открываемая. То есть, если открываем, к примеру, вот эту секцию, тогда у нас сейчас идет доступ. Это воздушный фильтр. Доступ до лебедки, чтобы подключить ручной пульт. Здесь же стоит у нас бачок ГУРа, это для гидравлики. Здесь вот, присмотреться внимательно, стоит такая вот интересная штучка. Это предохранитель на инвертор. Инвертор 2 киловатта, кушает очень много. Соответственно, проводка вся, подготовка, предохранитель здесь стоят такие достаточно серьезные. И здесь же вот на проводах это запасной предохранитель. Не стало никуда ложить там всякие ниши, он все равно у хозяина потеряется. А здесь он всегда рядышком, то есть, просмотреть его невозможно. То есть, если сгорел предохранитель, тут же раз, бук, сюда его поставил. Здесь же вот всякие предохранители, которые идут допами, всякие выбасты, подогревы фены. Все здесь установлено. Вот. Вторая секция, это уже непосредственно у нас мотор. Открываем. Вот он, тот самый 1NZ, про который я всегда говорю. Стоят два блока предохранителей. С обратной стороны крышки там все расписано, где какой предохранитель на что отвечает, какие ампер. Полностью, такая примитивная электросхема для пользователя. То есть один моторный, второй салонный. Блоки разделены. Здесь вот в этом месте стоит процессор. Все провода, все это уложено в гофрах. То есть все аккуратненько. Здесь же полный доступ там на масло посмотреть, уровень. Здесь на коробке. В общем, доступ здесь вполне, достаточно. Это что касаемо у нас моторного отсека. И закрывается все, естественно, в обратном порядке. Все, закрылся у нас капот. Все плотненько, ровненько. Складываем сюда фанерку, чтобы она нам здесь не мешалась. Транспортируем все это дело в его изначальное походное положение. Вкладываем ненужные нам сейчас маты, они у нас будет как мягкая часть для нашей пятой точки. Вот таким макаром вкладывается у нас фанерка. То есть есть специальные прорези. Прорези ставились, здесь они уперлись. И последний мат короткий мы его вставляем сюда в спинку. Все, получилось. Спинка. Хорошо сижу, вольготно. Все замечательно. Здесь плафончик, естественно. Но он здесь не один. То есть в предыдущем видео мы показывали такую интересную идею с подсветкой по периметру стекла. Здесь мы ее тоже организовали. То есть по периметру стекла идет подсветочка. Бытовой такой большой выключатель. Чтобы когда мы заходим, там не искать его, а сразу рука раз на него легла и включили. Все красивенько. Сеточка уже показывал. Здесь сеточки не стали делать. А здесь ручки. То есть если мы едем, допустим, на крыльях, можно держаться. Если мы сидим, нас трясет, можем держаться в этом месте. То есть ручки здесь не спонтанно стоят, они продуманы. Еще одна ручка есть в этом месте. То есть это тоже по желанию заказчика. То есть если мы как-то выходим, что-то нам держаться. Дополнительно заказчик еще попросил сделать вот такие ушки на концах слания с отверстием. Но это, видимо, что-то может быть привязывать в дальнейшем будущем. Фен у нас задний здесь спрятан, то есть он нигде не торчит, никакого фальш-корпуса здесь нету. Стоит у нас в вот этом рундучке, то есть туда запрятаны. Рундучки, как и на всех наших машинах, стоят по крыльям. Открываем, то есть здесь все, что нужно, все имеется. Плюс они дополнительно проклеены вот таким мягким материалом сплен, чтобы не гремело, чтобы не было конденсата, тепло никуда не терялось. И просто рукой провели, такой приятный материал. Там в комплекте идет шланг подкачки, дополнительный разъем для дополнительной лебедки, это тоже пожелание заказчика. Все, что нужно, по зипу здесь лежит.
По просьбе заказчика сделан еще вот такой ящичек. Возможно, его не сразу заметили, он здесь сливается совсем. Есть вот ключики такие. То есть мы открываем его, закрывается крышечка, крышечка фиксируется такой маленькой цепью. Ну и что-то сюда можно вложить, наверное, фотоаппарат, я думаю. Потому что без фотоаппарата куда-то далеко в лес это неправильно. Вот здесь вот по краям стоят еще две розетки на 220 вольт, то есть она здесь есть, и с той стороны, то есть они как бы утоплены в этих маленьких нишах. Здесь у нас стоит небольшой пультик, это управление задней печкой, то есть можно добавлять обороты задней тосольной печки. Это включение фена у нас, то есть фен задний, можно добавлять, убавлять. И последняя позиция, это у нас включение ПЖД, то есть подогрева двигателя. То есть можем подойти и включить предварительно, подогреть двигатель, потом его уже заводить, чтобы не на холодную. Электропроводка тут теперь вот спрятана в таких кабель-каналах пластиковых. Ну, для нас, для электрика, эта штука удобная. Можно теперь туда что-то добавлять провода, что-то убавлять. То есть это такая многоразовая и ничего не торчит. Как бы изначально у нас там проводка как-то крепилась. Но машинка сделана как бы аккуратненько, красивенько. И хотелось, чтобы все это красивенько было спрятано. Ну, в общем, такой вот салончик. Приятный. Постарались. Маты здесь непростые. Они вот тут все строчечкой вышиты. Все как бы под цвет обшивочки. Все приятненько. Здесь дорогая как уже. То есть, ну, я надеюсь, понравится нашему заказчику. Как бы все будет отлично. Люка здесь задней секции нету. Он есть в передней секции. Ну, как вы догадались, да, все равно, я думаю, в кадр попадал вот это вот озерко небольшое. Ну, сегодня продемонстрирую небольшие возможности, как он плавает, как он едет, так, всего понемножку. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Наклон. Ребят, тут яма. Ну вот, поплыли. Александр Николаевич, ихтиандр ты наш, попробуй завернуть машину сначала рулем, покажем, что она, ну, никак не рулится. Вот, ну а теперь машину равняем и пробуем рычагами. Кстати, еще один большой плюс выхлопа вверх. Ничего воды не касается. Здесь у нас организованы такие вот багажнички. Балочка светодиодная. Еще один багажничек. Ну а находимся как на корабле. Потихонечку разворачиваемся за счет бортоповорота.
Николаич, ты сейчас пока это газ брось полностью, чтобы он выровнялся в воде, чтобы ватерлинию показать его. Полы сухие, вода сюда не доходит. Притом мы сейчас едем задом. То есть сейчас у нас передние колеса затягивают воду. Они сейчас как грибное колесо работают. Это мы сейчас воду выталкиваем, получается, вперед. Это вот как раз возможность бортоповорота на воде. То есть мы раз так и развернулись на одном пятачке, на одном месте. Ну вот, идем на выход. Красиво плывет. Сейчас пошел с борта разворот.
Все, нашу Хьяндора понесло. Ну, немножко поплавали на вездеходе, показали, как он в воде может, что он может. Вот. У нас видео-то в основном такие, рассказали, да и все закончилось. Чтобы маленько как-то нам развеять эту обстановочку. Ну, заехали на ближайшее озерко. Ну что, в принципе, вполне хорошая машинка. Вполне отлично плавает, прекрасная проходимость, отличные шины. Прям вот то, что вот нужно для этого вездехода. Ну, немножко тут намотали всякой тины. Может быть, и живность какую-нибудь тоже подсобрали. Вот. Ну, в общем-то, все хорошо. На этом свой обзор я закончу нашего вездехода. Ну, как всегда, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Мирного неба, здоровья, всего такого самого-самого. Дальше нас ждут еще всякие разные интересные машинки. Ну, в общем-то, на этой нотке я закончу. До свидания.